нем на берегу реки залегли усталые стрелки. Золотая рожь сверкала рядом, а во ржи синели васильки. И бойцы, уже не слыша гуда и не ощущая духоты, словно на невиданное чудо, радостно смотрели на цветы. Синевой небесной, нестерпимой, полыхая словно огоньки, как глаза детей, глаза любимых, на бойцов смотрели васильки. Через миг, усталость пересилив, вновь пошла в атаку цепь стрелков. Им казалось, то глядит Россия синими глазами васильков.